Witam Państwa na kolejnym filmie. Dzisiaj mamy temat czteroczęściowy. On będzie taki odcinkowy. Dotyczy nowej chronologii. Dlaczego nowa chronologia? To jest inaczej mówiąc liczenie lat, ale zupełnie od innego punktu zerowego. Mało tego, to jest przedstawienie obecnej chronologii, czy to jest prawda, czy to jest lipa. Oczywiście my jesteśmy przyzwyczajeni, by nie pytać dlaczego. Otóż wzięto wszystkie możliwe dokumenty, zbadano na całym świecie. Zrobili to profesorowie Fomienko i Nosowski w Rosji. I oni to przeanalizowali, doszli do wniosku, że oficjalna chronologia została tak spreparowana, że dorzucono do niej 1000 lat. Co najmniej 1000 lat. To tylko Fomienko i Nosowski. To nawet oni twierdzą, to są całe tysiąclecia dopisane. Mało tego, jeszcze tutaj mamy też zamiedzą niemiecki historyk Herbert Illig. On twierdzi na przykład 300 lat. On ma swoje teorie. 300 lat tylko. Ale oni idą dalej. 1000 albo dalej. Ale pytanie, dlaczego? Co trzeba było ukryć? W ten sposób. Ten film nam odpowiada na to pytanie, jak to zostało zrobione, ale nie odpowiada na to pytanie, dlaczego tak się stało. Oczywiście jest to wyjaśnienie, że to jest takie pewne zamówienie polityczne. Sprawa jest o wiele, wiele głębsza. Sprawa jest tak duża, że po tych czterech częściach ja zrobię specjalny film, gdzie wytłumaczę, na czym to wszystko polega. Otóż mogę tylko w telegraficznym skrócie powiedzieć, chodzi o dwie kwestie. Dlatego czas rozciągnięto. Ponieważ istnieje taka księga jak Księga Apokalipsy i to właśnie opisano, kiedy diabeł został wyrzucony z nieba, czyli z tej kuli, został wyrzucony i zamknięty w otchłani i kiedy po 1000 lat zostanie wypuszczony. I teraz to trzeba było w jakiś sposób zgubić. I nowa chronologia właśnie jest tym mechanizmem zgubienia. Ten mechanizm obejrzymy sobie w detalach. Jak zgubiono moment, kiedy został wyrzucony z nieba i kiedy został wypuszczony. Ale w momencie, kiedy został wypuszczony, to mamy szereg wydarzeń. Oczywiście tego w tych czterech filmach nie będzie. Postaram się jakoś tak po kawałku Państwu to przedstawić w tych wstępach. Ale teraz właśnie mówię ten wstęp dlatego, żeby Państwa zachęcić do głębszego znaczenia tych filmów. Teraz po tym wstępie będziecie oglądać 24 minuty na to. Natomiast tutaj jest takie pewne zadanie domowe dla Państwa, że ten film trzeba, jeden każdy z tych cyklów, trzeba oglądać nawet parę razy, jeżeli chce się znaleźć odpowiedź na to pytanie, jak to jest z tym Chrystusem. Chociażby zacznijmy od tego. To jest tak samo przykład niebocentryzmu. No, niebocentryzm w porządku, istnieje. Ale dlaczego został ukrywany? Właśnie to słowo magiczne, dlaczego? I teraz to samo dlaczego pytamy w kwestii nowej chronologii. Dlaczego ta historia została przyciągnięta jak guma do rzucia? Ba, nawet jeszcze lepiej niż guma do rzucia. Została rozciągnięta jak to się mówi? Nić pająka. A więc widzimy, tak to wszystko wygląda. Państwo się tutaj przekonacie z całej serii tych wszystkich filmów, ale co mnie szczególnie zainteresowało? Mnie zainteresowała jedna kwestia, bardzo ważna. Dlaczego tego filmu, bardzo kluczowego z punktu widzenia strumienia czasu, w którym żyjemy, nie przetłumaczono na język rosyjski, mimo że ja nie jestem pierwszy, nie ostatni tutaj, który zna rosyjski i są tłumaczone szereg filmów z języka rosyjskiego. Akurat ten film nie został przetłumaczony. To nagranie jest z telewizji rosyjskiej z lutego 2014, więc lata, ja to w zeszłym roku zacząłem tłumaczyć. Ale tego wcześniej można było też zrobić. Wszystko wytłumaczone, tak wszystkie te filmy tam, załóżmy,
zapomniana Jerozolima i tak dalej. To wszystko przetłumaczono w detalach, ale właśnie tego filmu nie przetłumaczono o nowej chronologii. Tam powiedziano tylko fragmentarycznie, ale tutaj jest meritum. To jest taka pigułka. No ale pytanie, i właśnie to mnie zainteresowało. Dlaczego tego nie przetłumaczono wcześniej dla polskich widzów? Można było to zrobić. Z prostego powodu. Ponieważ coś komuś nie pasowało. To tak patrząc bardzo oględnie, że komuś nie pasowało. Natomiast, no niestety, dla niektórych to będzie trochę, też nie będzie pasować. Nawet jak się Państwo tutaj dowiecie. Niektórzy z Państwa już to obejrzeli, bo to było na moim blogu. Teraz postanowiłem to przerzucić na Królewską Telewizję, żeby szersze grono mogło to zobaczyć, ponieważ wszystko jest powiązane. Chociażby ten moment, to wszystko jest powiązane z kwestiami religijnymi. Z kwestiami władzy. A więc władza, czyli praktycznie no, główny władca tego świata, diabeł ma taką zasadę i jego nie ma. Dlatego wersja bezdiabłowa historii dziejów nie istnieje. Zadałem kiedyś to pytanie, jak już wiecie, do dzisiaj nie ma odpowiedzi. No i ten film, on też nam mówi, tak naprawdę, w którym momencie też nam mówi, czyli on nam mówi, jak to zrobiono, natomiast nie tłumaczy, dlaczego zrobiono. Dam tutaj taki przykład. W pionie śledczym są bardzo ważne dwa czynniki. Narzędzie zbrodni, jak jest morderstwo i motyw. To wtedy można znaleźć sprawcę. Mniej więcej można dojść. Nawet po motywie, nawet po poszlakach można dojść. Bo motyw jest najważniejszy. To jest motyw, dlaczego to zostało zrobione. Przez kogo. I wtedy mamy sprawcę. Mamy motyw? Mamy. Sprawca chciał ukryć, kiedy został wywalony z nieba i sprawca chciał ukryć, kiedy wrócił i jakie wydarzenia świadczyły o tym, że on wrócił. Co się wtedy działo na ziemi. Wszystko to jest powiązane z tym, co jest na zewnątrz ziemi. To właśnie on tam został zamknięty, ale później został wypuszczony. No właśnie pytanie, kiedy został wypuszczony. Tego film nie mówi, natomiast ja postaram się to zrobić właśnie w którymś tam filmie. Państwo oczywiście będziecie tutaj, no, co niektórzy niecierpliwić, ale prosiłbym o cierpliwość. Proszę bardzo dokładnie obejrzeć ten film, jak i następny z tej serii. Do każdego będzie wstawka, czyli taki wstęp, wprowadzenie, żeby Państwo bardziej tutaj rozumieli tą zasadę, co tak naprawdę, dlaczego tą chronologię tak zmieniono. Bo słuchajcie, zawsze możemy sobie zadać pytanie, jaki to ma wpływ na dzisiaj. Oczywiście, my lepiej rozumiemy to, w jakim strumieniu czasu jesteśmy i co nas czeka. Do tego stopnia. Niebocentryzm, jak mówiłem kiedyś, to jest tak powiązanie, bo to jest per analogia. Czy tutaj nowa chronologia, to jest wszystko powiązane właśnie z tym, z kwestiami religijnymi. I tu kwestia niebocentryzmu pokazuje jakby sam w sobie długość jakiegoś sznura, na którym system zadęta. Natomiast te filmy, one pokazują skutek działalności diabła, żeby ukryć swoje porażkę wyrzucenia z nieba, czyli z tej kuli, bo on tam był, w tym Pałacu Boga. 3000 kilometrów nad nami. On tam był. On sobie tutaj krążył. Ale został wyrzucony na stałe i zamknięty na otchłanie 1000 lat. I teraz pytanie, kiedy był początek, kiedy on był w pudle, a kiedy z tego pudła został wypuszczony celowo? Został wypuszczony przez Boga. No i pytanie, dlaczego? No, widzicie? Kolejne pytanie, dlaczego? I dlaczego został wypuszczony? W którym momencie? A więc widzimy, to jest armia pytań. Zobaczmy tutaj na jeden aspekt psychologiczny, dokładnie socjotechniczny. Ludzie się generalnie przyzwyczajają do tego, żeby nie zadawali pytań dlaczego. Proszę zwrócić uwagę. Wszyscy mówią to i tak dalej, ale
Nikt tego nie tłumaczy, dlaczego tak jest i czy to tłumaczenie ma cechy prawdopodobieństwa. Ten film też tego nie tłumaczy. Dopiero po prostu analiza, na jaki skutek jest tego, dlaczego tak to zrobiono. Tutaj spłycono temat. Tak samo spłyca się wiele innych spraw, by nie odpowiedzieć na pytanie, dlaczego. A więc ze z mojej strony wszystko, zapraszam na film i do następnego razu. Все мы убеждены, что на дворе сегодня 2014 год, и любой, кто усомнится в этой истине, рискует прослыть чудаком. Но есть ученые, которые решили проверить, а так ли все на самом деле. И неожиданно выяснилось, что, во-первых, Иисус Христос, от рождения которого ведется наш календарь, родился совсем в другом году. Более того, как минимум 300 лет нашего календаря лишние, а значит и многих событий, о которых мы знаем из учебников по раннему средневековью, просто не было. Они были перетянуты из более поздних времен, а то и просто выдуманы, чтобы заполнить пустые места современного летоисчисления. Согласиться с этими учеными трудно, но давайте послушаем самих ученых, которые официально заявляют, наше время не настоящее. Все уверены, что сейчас 2014 год. Календарь, по которому мы живем, кажется чем-то незыблемым. Он такой и другим быть не может. И обозначенные в нем даты не вызывают сомнения. Это касается и дат исторических событий. Иисус Христос жил 2000 лет назад. Киевская Русь образована в IX веке. Ледовое побоище произошло в 1242 году. Мы верим этому безоговорочно, рассчитывая, что есть веские доказательства. Ведь на основе чего-то делались такие выводы. Кто-то начал вести этот календарь и подчинил такому летоисчислению весь мир. Однако недавно группа ученых задалась целью проверить верность существующего летоисчисления, и выяснилось удивительное. Наш календарь во многом условен и неправилен. История, ту, которую мы сегодня знаем, это есть результат некого литературного творчества. Были подняты архивные документы, сопоставлены события одного периода в разных частях света, и выяснилось, что большая часть истории придумана. 10 веков фальшивка. Мы должны все подвергать сомнению. Все может быть сфальсифицировано, затуманено, искажено. Вывод группы ученых сенсационен. Целое тысячелетие можно попросту вычеркнуть из мировой истории. Более того, выяснилось, что нарушен календарь намеренно. Была осуществлена глобальная махинация со временем. Это был заказ, заказ политический, это была не ошибка. Это был преднамеренный заказ, преднамеренное создание новой версии для обоснования прав правителей. И что самое поразительное, официальная история навязывает этот фальшивый календарь. В этом уверены ученые, которые называют себя новыми хронологами. Они считают, что факт фальсификации летоисчисления игнорируется не случайно. Что такое историческая наука? Это некий заговор, понимаете? Историки договорились, что будет так, так и это. Известный факт, что Иисус Христос родился 2014 лет назад. От этой даты и ведется наше летоисчисление. И эра называется «От Рождества Христова». Так написано и в официальных учебниках истории, и в мифологических книгах. Однако так ли это на самом деле? Исследователи хронологии стали детально разбираться в имеющемся материале и пришли к мнению, что даты жизни Иисуса Христа совершенно другие. Это не эра от Рождества Христова, нельзя ее так называть, это неправильно. Потому что Христос по этой эре на самом деле родился не в начале этой эры, а примерно в 1152 году от начала нашей эры. Получается ошибка в 1000 лет. Это кажется невероятным и похоже на глобальное заблуждение человечества. Возможно ли такое? Ученые, выдвигающие такое предположение, ссылаются на сравнительный анализ разных исторических фактов и в итоге выводят дату – 1152 год. Именно в этом году, по их мнению, на самом деле родился Иисус Христос. Была выяснена разными способами. Разными, значит, и астрономическим способом, причем двумя разными способами.
подходами, там, датированием зодиака Христа и датированием вспышки сверхновой Вифлеемской звезды. Нашли датировку индикту Рождества, крещения, вот нескольких событий, связанных с жизнью Христа. И расшифровали их. Это не такое простое дело оказалось, но мы расшифровали. Там тоже расчеты были проведены соответствующие. И мы получили именно эти даты. 1152 год для Рождества и 1185 для распятия. Это далеко не первый случай, когда дата рождения Христа и, соответственно, все другие даты, связанные с ним, вызывают сомнения у ученых. В 1988 году серьезному исследованию подвергалась Туринская плащаница. Четырехметровое полотно, в которое по преданию было завернуто тело Иисуса Христа после его крестных страданий и смерти. Принято считать, что на плащанице подлинные отпечатки лика и тела Иисуса, а потому ее ценят как одну из важнейших реликвий христианства. Когда плащаницу проверяли на подлинность, для чистоты эксперимента анализы обрабатывали в трех разных европейских лабораториях. В результате определились и три разных даты. В период с 1260 по 1390 год. И это никак не первый век, когда по официальной истории происходили события с Христом. Это же не просто было исследование чисто так, какой ответ получим, такой и получим. Нет. Там была партия церковная, католической церкви, которая считала, что для которой был выведен ответ первый век нашей эры, соответствующий тому, что плащаница подлинная. И была партия их противников, тоже очень мощная партия, которая заявляла, что плащаница подложная, и ее датировка – это 14 век нашей эры, ну, 13-14, потому что, согласно там каким-то хроникам, впервые она была где-то там показана именно в это время. И действительно, нельзя исключать, что Туринская плащаница – фальшивка, и подделать ее могли как раз в обозначенный период, примерно в 13-14 веках. Такое заявление уже делал итальянский ученый, профессор органической химии Луиджи Карласкелли. Он воспроизвел полноразмерный дубликат Туринской плащаницы, используя технологии и материалы, доступные в средние века. Профессор и его коллеги положили льняное полотно на добровольца и натерли ткань красителем с незначительным содержанием кислоты. Затем полотно искусственно состарили, нагрели в печи, а после постирали. В результате красящее вещество исчезло с поверхности материала, но оставило нечеткое изображение человека, такое же, как на оригинальной плащанице. Потом ученые нанесли на ткань капли крови, прожгли дырки и сделали подпалины. По мнению Луиджи Карласкелли, примерно таким же образом плащаницу подделали, и она является средневековой фальшивкой. Получается, что все проведенные исследования не подтверждают официальные сведения о жизни Христа, но и не дают однозначного ответа на вопрос, когда он родился. Историк из Германии Хериберт Иллик также склоняется к мнению, что имеющиеся даты требуют пересмотра. Согласно моей теории, с момента рождения Иисуса Христа прошло 1716 лет. Многие же исследователи убеждены, что Христос родился за 7 лет до общепринятой даты. Даже это несоответствие уже сводит на нет все наши современные расчеты. Что дает нам установление истинной даты рождения Иисуса Христа? С этого числа начинается отсчет нашей эры, то есть всех лет, веков, тысячелетий, и в итоге у нас 2014 год. Если вдруг официально определяется другая дата рождения Христа, то либо меняется начало нашей эры, либо эра не будет называться от Рождества Христова. А это, возможно, будет значить, что живем мы в другом году. Но оказывается, нынешнее исчисление нашей эры и так очень приблизительно. Вот та христианская система летоисчисления, которой мы придерживаемся, которой мы привыкли, она чрезвычайно условна.
Понимаете? Мы не знаем истинной хронологии. Те люди, которые жили в ту эпоху, плохо понимали, в какой эре они живут, и вообще даже не догадывались. Вот. Поэтому это условно, это сделано задним числом. Более того, ученые, разработавшие новую хронологию, переносят не только даты жизни Христа. Согласно их гипотезе, получается, что события, которые, как мы считаем, были в первом тысячелетии, на самом деле произошли на 1000 лет позже, с 11 по 16 век. Свою теорию о глобальных сдвигах они подтверждают несколькими методами, часть из которых математические. Фоменко и Носовский архивные документы изучают через числа. Это кажется странным, но именно числам математики доверяют больше всего. Все методы, которые были нами разработаны, сначала мы применили для анализа материала, который расположен от нашего времени не очень далеко вниз. Лет на 300-400, то есть где-то до 17 века нашей эры. На этом интервале времени у нас не было особых поводов для сомнения в датах. Мы проверили эффективность наших методов на этом материале. Выяснилось, что действительно даты, которые мы получаем на основе наших методов, с помощью астрономии, статистики, там, деятельности правлений, совпадают с тем, что мы знаем об этих событиях из современных учебников по истории. После того, как было определено, что с 17 века до современности нет ничего, что вызвало бы сомнения в верности дат, исследования продолжились. Только теперь анализировались столетия, расположенные ранее 16 века. И выводы, к которым приходили ученые, поражали их самих. Когда начали сопоставлять сведения, изложенные в архивных документах, стали открываться сенсационные подробности. В результате стало ясно, все, что известно из учебников истории о событиях ранее 16 века, на самом деле происходило в другое время. Как же это было определено? Попадаются документы, в которых рассказана жизнь правителей, но имена не указаны. К какому периоду времени относится их деятельность, тоже не написано. И из содержания это никак не вытекает. Математик Анатолий Фоменко и тут предлагает свой метод. Сначала надо выбрать образцовые хроники, в которых четко указано, когда и какой царь, король, император жил. Отбор эталона происходит таким образом. Представителям царственной династии присваивается определенный номер и обозначается длительность правления. Исследователи строят сложные графики, но в более упрощенном виде это выглядит так. Например, правитель номер 1 – 5 лет, правитель номер 2 – 1 год, правитель номер 3 – 7 лет и так далее. Их может быть несколько десятков. Берется другая династия, и то же самое проделывается с ней. Предположим, правитель номер 1 – 10 лет, правитель номер 2 – 6 лет, правитель номер 3 – 3 года. Длительность правления у представителей двух разных династий, находящихся у власти и в разные эпохи, и на разных территориях, не совпадает, что абсолютно естественно. Но что это дает исследователям? Допустим, вам попала в руки хроника, в которой описаны какие-то цари. Имена вам неизвестны, допустим, язык вам тоже неизвестен, но там указано, сколько лет они правили. Строим график, строим распределение длительности правлений в этой династии и сравниваем этот график с графиками династий, которые нам известны, достоверны, ранее датированы, и хотим найти похожие. Нашли похожие, возникает гипотеза, мысль, что эта хроника говорит о царях этой династии. Если не нашли, значит, либо это некая новая династия, либо это что-то такое, что мы раньше в нашем учебнике не видели. В результате исследователи пришли к поразительному выводу. История наполнена фантомами. 4 Александра Невских, 20 Дмитриев Донских, также несколько Цезарей и даже Иисус Христос, и то не в единственном числе. Нет, в действительности каждого из них было все-таки по одному. Размноженные копии исторических персонажей – это и есть фантомы. Как такое возможно? Откуда берутся эти фантомы? Кто множит людей и события? Это могло происходить специально и по чистой случайности.
качестве подтверждения своей теории ученые приводят вот такой пример. Не один Гомер описал Троянскую войну. Это сделали десятки авторов в России, Турции, Франции, Греции. То есть на одно событие приходится много текстов об одном и том же. Но изложены они не только на разных языках, а каждый со своим видением событий, со своей оценкой действий людей. Когда эти документы попадают к более позднему хронологу, он, имея перед собой две летописи, вполне может не понять, что в них описывается одно и то же. Тогда один документ, то есть одно событие, остается на своем месте, а второе трактуется как древнее и ошибочно отбрасывается по исторической лестнице вниз. Так возникает фантом – событие, которого в действительности не было. Скажем, Дмитрий Донской – тоже выдающийся деятель прошлого, тоже был описан разными хронистами, разных хроник, под разными именами, кличками, прозвищами. И мы его сегодня знаем под примерно 20 разными прозвищами на свитках старых хроник. И эта ситуация типична. Чем более крупное событие в прошлом происходило, тем больше поражало хронистов и порождало множество своих отражений. Чем важнее событие, тем больше дубликатов оно породило в прошлом. Более того, и немецкий исследователь Херибет Илик обращает внимание на множество копий событий и персонажей. Он занимался анализом сведений преимущественно из европейской истории, но в данном случае приводит в качестве примера Древний Египет, считая, что такого количества фараонов, как обозначено в официальной истории, просто не могло быть. Фараоны этого времени для нас загадка. Они правили совсем незадолго до рождения Христа по сравнению с пирамидами из 24 века до Рождества Христова. Однозначно, здесь слишком много воздуха. С одной стороны, дело в обилии библейских историй, которые сложно датировать. Если упоминается некий фараон, значит, речь идет о каких-то совсем давних временах. Я бы вычеркнул эти египетские истории. Слишком много фараонов и никаких доказательств. Или сплошные противоречия. Один фараон делает что-то, что делал другой фараон 2000 лет назад. Или тоже непонятная вещь. Египтяне в 6 веке до Рождества Христова копировали египтян 25 века до Рождества Христова так, что мы не могли их различить. Судя по всему, это было одно и то же время, но по-разному датированное. Мы привыкли думать, и так нас научили еще в школе, что есть конкретный год, есть событие, которое произошло в этот год, есть ключевые участники этого события, и все эти сведения из учебника истории неизменны. Однако установление каждого исторического фантома, то есть события, которого в действительности не было, означает, что не было и этого времени. Такой вывод делают исследователи хронологии. Более того, заявляется, что многие известные личности были чуть ли не нашими современниками. Это реально действующие персонажи реальной истории, но при этом они жили в эпоху более близко к нам, чем мы считаем сегодня. Но каким образом, к примеру, Юрий Цезарь передвигается из одного времени в другое? На первый взгляд, это абсолютно фантастическое предположение. Ведь серьезному сомнению подвергается официальная история первого тысячелетия и части второго. И речь идет о перемещении целых эпох. Якобы там 2000 лет назад существовала там античная Римская империя. Это фантом, потому что 2000 лет назад ее не существовало. Но античная Римская империя существовала. И в другом месте, в другое время. Она существовала. Принято считать, что гибель Помпеи произошла в 79 году, в самом начале первого тысячелетия. И официально этот вопрос никогда не пересматривался. Однако ряд ученых и исследователей обнаружили данные, которые опровергают традиционную версию. Это гравюры, созданные в 1633 году. На них изображено извержение Везувия, произошедшее за 2 года до этого. На первой гравюре то, как местность выглядела до катастрофы. Здесь хорошо заметны Помпеи и соседний с ним город Геркуланум.
На второй гравюре уже после извержения показаны те же города, но уже засыпанные пеплом. И даже отмечено изменение береговой линии. А о том, что после извержения 1661 года она отодвинулась на 500 метров, говорится в нескольких источниках. Но дело в том, что ни Помпеи, ни Геркуланум не могут быть размещены на гравюрах об извержении Везувия в 1661 году. Ведь, как считается, оба города погибли еще в 79 году, за 1500 лет до этого. Гравюры вполне могли оказаться фальсификацией, если бы не многочисленные вопросы, которые возникают, когда сопоставляются несколько фактов. И дело в информации, размноженной по нескольким историческим документам. Мы обнаружили следующий факт, что разные хронисты, по-видимому, описывая одни и те же события, создали хроники, которые были потом неправильно кем-то датированы и расползлись по времени в далекое прошлое. И сегодня мы с помощью наших методов обнаружим, что эти хроники говорят об одном и том же. То есть гибель Помпеи была искусственно передвинута на более раннее время из-за разных и неверных датировок в летописях. Ошибиться на 1500 лет? Как такое возможно? Самым главным аргументом в пользу того, что Помпеи не могли погибнуть ранее 17 века, является водовод Доминика Фонтана, который был построен в период с 1592 по 1599 год. Борис Котович – инженер. Поэтому, занимаясь историей Помпей, исследовал ее именно со своей профессиональной точки зрения. Официально первооткрывателем города Помпей считается граф Алькубиере, который проводил на этом месте раскопки в середине 18 века. Но также известно, что за 150 лет до этого здесь же, на территории ныне раскопанных Помпей, прокладывал водовод Доминика Фонтана, известный архитектор, построивший собор Святого Петра в Ватикане. Водовод нужен был для работы мельниц местного порохового завода. Получается, что этот водовод строился в Помпеях, засыпанных пеплом, а слой пепла около 6 метров. Именно поэтому выдвигается версия, что Доминика Фонтана в конце 16 века работал в живом городе, то есть в городе, который не погиб за более чем 1000 лет до этого, а гибель которого была еще впереди. Прокладывая этот водовод, Доминика Фонтана никак не мог не обнаружить следы древнего города. Он должен был столкнуться либо с артефактами, либо со строениями. Но Доминика Фонтана ни словом в своих воспоминаниях не упоминает о том, что он что-то обнаружил. Историки говорят, что просто это связано с его забывчивостью. Хотя Доминика Фонтана был одним из передовых людей своего времени. И если бы он что-то такое обнаружил, вряд ли бы он забыл об этом написать в своих дневниках. В пользу сенсационной гипотезы о том, что погибли Помпеи не в 79 году, говорит еще один важный факт. Изучая конструкцию водовода, инженер Котович обратил внимание, что построен он явно с учетом интересов жителей. Проходит через весь город так, что не задевает каких-либо строений и не перегораживает дороги. Вероятно, если бы водовод сооружался в Помпеях, погребенных под пеплом Везувия, так виртуозно его провести было бы сложно. Да и зачем церемониться со зданиями уже не действующего города? Представим себе ситуацию, что Доминика Фонтана строит свой водовод на глубине 6,5 метров. А именно такова глубина залегания раскопанного ныне города Помпеи под слоями вулканических отложений. Под этими вулканическими отложениями очень вредные ядовитые газы скапливались. И работать там без вентиляции было практически невозможно. Поэтому без колодцев было обойтись нельзя. И эти колодцы должны были быть как минимум 6-метровой высоты. Но ни один из археологов, которые раскапывали Помпеи, таких колодцев не обнаружили. Более того, выясняется, что существует еще одно свидетельство ошибочного датирования гибели Помпей. Это стелла, расположенная в 15 километрах от Неаполя. На ней описано извержение Везувия 16 декабря 1631 года и перечислены погибшие города, в том числе Помпеи и Геркуланум. Официально надписи на этом памятнике не рассматриваются историками как доказательство существования Помпей вплоть до 17 века.
Но сторонники новых версий, отстаивая свою точку зрения, уверяют, что это еще одно опровержение информации о гибели Помпей в первом веке. Такое упоминание на такой стеле в 17 веке категорически противоречит традиционной версии истории, потому что считается, что вот как Помпеи в 79 году засыпало, так с тех пор о них 1700 лет никто не вспоминал. Таким образом, различные источники, наличие Помпей на средневековых картах, наличие упоминаний Помпей в средневековых источниках и вот на этой стеле, которая находится на вилле фараона Манеллы, наводит на большие сомнения в том, что Помпеи погибли в 79 году. Перенос гибели Помпей с 1 века на 17-й – это очень большой сдвиг. Но что удивительно, он четко попадает в один из трех временных сдвигов, которые обнаружены учеными Фоменко и Носовским из МГУ.